Красный вулкан был одним из заключенных тюрьмы острова Страйкер, когда Паразит начал тюремный бунт. Он сбежал из своей камеры после того, как Паразит сбежал, скопировав Мамонта, и объединился с сокамерником доктором Фосфором, чтобы ворваться в комнату, где находились Зеленая Стрела и несколько охранников, и убить их, но с ними быстро расправился вооруженный луком Мститель. Он появился вновь после гибели Лиги Справедливости и сражался с Чудо-девушкой и Эроэтой, но когда он был близок к победе, на место битвы прибыл Красный Торнадо и победил отвлеченного Красного Вулкана.